Потому, что только голод дает ногам силу. Потому, что умеющий стрелять целится мимо. Потому, что вращающееся слово станет заклинанием. Потому, что дающие свет живут в тени. Потому, что тоскующий сфинкс рождает пирамиду. Потому что... И пусть первая пирамида легче воздуха. Ничего, если вместо плотно прижатых тяжелых плит будут прильнувшие друг другу слова. И пусть ветер резвится между ними, шлифуя острые края букв. Я на самом острие пирамиды, услышишь ты случайно. И вот же оно, первое хрупкое сооружение. Поздравляем! Поздравляем! Желаю, чтобы свет никогда не гас до концерта!